Всем добрый вечер. У нас вечер, и я выхожу погулять. Какое небо великолепное. Сегодня голова болела, и я там лежала чуть-чуть, не знаю. Ну все, сейчас вышла. Думала, выходить, не выходить. Но победила. Победила свою лень или что-то, свое нежелание. Уже, думаю, остаюсь. Все уже поделала там. Ну, не все, мне еще разобрать. Сложила посудомоечную, нужно стиралась. Мне еще разобрать ее, и тогда уже будет все. Так, ну что, у нас вот такое небо прекрасное. Вот мы на станции. Но я не собиралась ехать. Вернее, днем я собиралась. Но у меня там что-то голова, думаю, пить, не пить эту таблетку, этот парацетамол. Полежала, посидела. Ну, может так, может это. Ну, и поэтому никуда не выехала. Но я поеду обязательно. Смотрите, вот везде указатели, если вы хотите ходить. Вот мы сейчас находимся вот здесь. А это для велосипедистов. Поехал дядя, это вот для таких вот. Это руты для велосипедов. Вот, ага, 0,7, видите? 0,7. И куда мы хотим? Если мы хотим поехать сюда, значит, смотрим, как проехать к этому. Сюда, сюда, куда мы хотим. МОК, в Грузбек. И вот так по вот этим смотришь, куда ехать. К четвертому, сюда, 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 сюда. Как ты хочешь достичь своего пункта. Мы идем навстречу. Вот такой передо мной красота. Я иду на нее, смотрю. И вот так мы идем. Собиралась из дома выходить. Как-то так прохладненько было. Одела вот эту жилеточку. А тут смотрю, все люди как ходили, когда была жара, с голыми руками, ногами. Так они и ходят. Я решила пойти по другой дороге. Обычно я иду туда к реке. А это, видно, такой закат красивый. Буду идти так, чтобы на него смотреть. На этот красивый закат. Тут, конечно, старые дома стоят. Я иду, смотрю на этот красивейший закат. Такое небо. Здесь вообще у нас такой старый райончик, где вот это груша лежит. Что груша? Такая груша лежит. Кто-то ее ел. А, вот. Вон груша. Такая большая груша. Ну, кто-то уронил, что ли, а там дерево груши. В общем, тут у нас старые дома и старые и большие груши. Там коник. И сколько тут у людей земли. Это в городе. Ой, ой, ой. Коня на нас смотрит. Ой, идет. Ой, ты мой золотой, соскучился. Смотрите, идет. Ой, я выкинула ту грушу. Это была груша для тебя. Вот видите, она все себе дошла, не выбросила сразу эту грушу. Я бы сейчас бы отдала этому конику. Я ж не знала, что ты тут. Я тут очень редко хожу. Была груша, и я ее выбросила. Представляешь?
выбросила грушу. Ага. А что такие глаза? Что такие глаза? Грушу выбросила. Буду знать, что ты тут. Принесу тебе в следующий раз. Ой, ты сладкий. Видите, какой. Ой, какая бархатная. Какая бархатная у него нос. Ну все, я пошла. Эта груша была тебе. Я тебе принесу завтра. Вообще кормить нельзя. Ну все, пока. Все, пошел. Понял, что никаких груш у меня нет. Себе не выбросила, отдала. Ну, как он печально побрел. Нет, выбросила на грушу там. Все, пока. Он печально смотрит. Ну, знаете, оно бывает. Вот тебе оно как-то возьмешь ты или не возьмешь. Если ты взял, как в сказках. Вот в сказках так было. Помните? Взял он, и потом оно ему это пригодилось. Я подняла эту грушу, ну видите, и дальше. Я взяла, думаю, это ваша груша. Собирайте свой мусор. Это ваш мусор. Ну, а там коник печальный. Но с другой стороны, если я его покормила, того коника, потом у него была дрышня по носу, не сказали этому фрау в этой шапке отравила нашего коника. Так что до свидания. Так, ну все, мы выходим из города наконец-то. От вот этих машин. Все, мы выходим. Тут у них такие дома. У них дома. Прямо тут ехать нужно по Липовой аллее. Вот это имение Троекуровых. Так, и мы вот выходим. Вот, смотрите, куда. Баба. Так, тут у нас прекрасная велосипедная дорожка. Сейчас мы по ней пойдем. Что-то у нас тут написано про растения. Виталитайцруты. Ого, это руты, скажем так, пополнить свой энергетический баланс. Так, значит, здоровое, скажем так, для здоровья. Все для здоровья. Маршрут, природа, листочки зеленые. И вот это вот мы должны по этому идти, чтобы насладиться вот этим всем красотой, здоровьем и природой. Так, ну что, идемте. Там я вижу, цветы цветут. Если туда как-то перейти, посмотреть, что это за цветы.